почему же над дорогой венки стоят? Кто их сюда принес? Отец помедлил, чтобы мне ответить. Вздохнул и ход машины прекратил. Сыночек, здесь погибли дети. Ежегодно мы отмечаем этот день, вспоминаем РКПБ. Что хочу сказать, наша республика совместными усилиями всех служб и организаций мы добиваемся снижения роста происшествий. В этом нам очень помогаете вы, молодое наше поколение. Также очень много нам помогают активные граждане. Мы знаем, что в вашем районе есть такое активное движение. Товарищи, активисты сообщества автолюбителей, которые ежедневно, ежечасно помогают нашим сотрудникам полиции. На наших дорогах они проводят совместные акции, помогают проведению мероприятий, так что ходят по школам, по организациям. Хотелось бы отметить, что в этой организации есть очень более активный сотрудник, который хотелось бы от лица госавтоинспекции отметить и вручить им небольшие памятные письма. От лица управления госавтоинспекции Владимира Геннадьевича Романова хочу отметить Смирнову Татьяну за многолетнее активное сотрудничество с госавтоинспекцией по вопросам пропаганды, безопасности дорожного движения. Мы высоко ценим вашу работу. Следующий активный участник у нас Асиинов Руслан. И Филиппов Артем. Люди, которые не безучастны в дорожном движении. Работа госавтоинспекции в целях безопасности дорожного движения, она видна. Значит, с аналогичным периодом прошлого года количество ДТП, количество раненых, количество погибших, снижение. Однако дорожно-транспортные происшествия совершаются так на территории Канашского района в 2019 году. В этом году, то есть, погибло 2 детей. Из них 6 детей получили телесные повреждения различной степени. Ребенок из Сурмарского района, а также Комсомольского района дорожно-транспортном происшествии погибли. Ну что ж, я хочу сказать, каждый ребенок, взрослый человек, идя по дороге, в городе, в населенном пункте, на улице, отвечает за себя. Мне хочется отметить, культура поведения должна быть на высоком уровне. Переходя перекресток, обязательно надо посмотреть налево, направо, определиться, нет ли транспортные средства, не движется ли на перекрестке. Вот хочется сказать также, город Канаш у нас небольшой, всего-то там светофорных перекрестках 3 или 4 или 5. Мне бы очень хотелось сказать о том, что эти светофоры оборудуют секундомерами, так как ребенок может посмотреть, осталось 2 секунды, он не будет заходить. Значит, зеленый сигнал горит, он 2 шага сделал, уже находится на проезжей части. Ну, водитель, увидев это, наступил ребенок или пожилой человек, разницы нет. Хоть старый человек, водитель обязан пропустить транспортное, если пешехода обязан пропустить. А также в отношении водителей. Зачастую бывает у нас дорожные транспортные происшествия, вернее, спровоцирование дорожно-транспортного происшествия из-за нагловатых водителей. Хотелось бы сказать, надо быть на трассе добродушным, ответственным, но во всяком случае лучше уступать, не надо торопиться. Ну что ж, всех благ вам, дети, уважаемые дети. В прошлом году из Канашского района в дорожно-транспортном происшествии погибших нет. И что в этом году тоже соблюдали правила дорожного движения.
движения, правила дорожного движения – это основной закон безопасности дорожного движения. Участвуйте в мероприятиях, след юных инспекторов. Так я хорошо помню, когда я работал начальником отделения ГАИ, у нас Кучельская 8-летняя школа даже заняла первое место в республике и впоследствии выехала на российские соревнования город Тюмень, а также Шихазанские и другие школы почти каждый год в течение 5 лет, я 6 лет был, занимали призовые места. Всего хорошего. Уважаемые присутствующие, гости данного мероприятия, я благодарен, что мы в этот день собрались. Чтобы почтить жертв дорожно-транспортных происшествий. И, наверное, нам стоит ежегодно все-таки проводить данные мероприятия. Организация безопасности дорожного движения является одним из приоритетных направлений деятельности МВД. В этом нам помогают активисты, юные инспектора безопасности дорожного движения, которые в этот день собрались в этом месте. Среди этих юных инспекторов ежегодно проводятся мероприятия «Безопасное колесо», и победители данных мероприятий выезжают на республиканские соревнования. Ежегодно в данных соревнованиях с нашего района имеются победители. Однако нам чуть не хватает для призовых мест. За активное участие и содействие в этом объявляется благодарность директору МБУ Шихазанская СОЖ Канашского района Чувашской Республики Изратовой Венере Владимировне. А также за многолетнее сотрудничество и за активное сотрудничество с Государственной инспекцией безопасности дорожного движения Иванову Юрию Ивановичу. Руководитель, при котором было построено административное здание ГИБДД. И кто добьется лишь успеха, кто внимательный к пути. А мы сегодня вспоминаем всех погибших в ДТП. Свечи в память зажигаем и скорбим по их судьбе. Чтоб дорога не кончалась в темноте, в печальный миг, чтоб беда не прекращалась, нужно помнить о других. Добрый день, уважаемые собравшиеся, уважаемые друзья. Хочу отметить, что сегодня день памяти жертв дорожно-транспортных происшествий. И сегодня же я бы сказал, что сегодня день того урока, который каждый из нас здесь находящийся должен воспринять и в дальнейшем ежедневно помнить. Это тот урок, который, к сожалению, унес многие жизни. Мы слышим статистику о дорожно-транспортных происшествиях. Мы слышим о том, как люди теряют свои жизни. И мы теряем наших друзей, близких. И мы должны знать, не соблюдая те правила, которые принимаются с каждым днем все жестче и жестче становятся. Ребята, соблюдать правила надо. Конечно же, на сегодняшний день делается много. И вот трассы освещаются. Много населенных пунктов магистральных трасс уже освещены. Есть. Но есть еще и проблемные участки. Хочу обратить внимание на то, что когда выполняем строительство новых автомобильных дорог, ремонт, становятся ровными дорогами, покрытие хороших, молодежи очень охота нажать на газ. Очень охота проехать быстро. Но при этом, ребята, обратите внимание, что там может быть пешеход. Что там может быть чья-то жизнь. И это надо знать. Я считаю, что этот урок должен остаться в сердцах. Мы должны знать и ежедневно, с каждым разом об этом говорить друзьям, об этом говорить близким. Не надо спешить, мы все успеем. Конечно же, в этом есть большая работа и органов ГИБДД, и общественных организаций, и администрации
муниципалитетов. И эта работа должна быть по всему миру, по всей России. Я хочу всем пожелать, чтобы мы никогда не склоняли голову о том, что у нас близкие и родные, попавшие в ДТП, лишались жизни. Мира вам всем, добра и, конечно же, ровные дороги. Всегда всем выехать с утра и вечером вернуться домой. Спасибо. Конечно же, в свою очередь, я тоже хочу отметить... Руслан, нет. Я хочу отметить представителей общественной организации, общественной организации «Дорожная обстановка», члены которой периодично массово собираются и выкладывают массу роликов, массу тех работ, которые направлены на то, чтобы предотвратить жертв ДТП. Я хочу объявить благодарность Смирновой Татьяне Александровне, активному участнику общественной организации «Дорожная обстановка», за вклад в пропаганду безопасности дорожного движения. Ежегодно отмечая данную акцию, День памяти погибшим жертв дорожно-транспортного происшествия, мы не только чтим память жертв, но и призываем всех участников дорожного движения быть осмотрительнее, бдительнее, внимательнее ко всем участникам дорожного движения. Уважаемые водители, будьте осмотрительнее, внимательнее к остальным участникам дорожного движения. А уважаемые пешеходы, уважаемые дети, дорогие наши дети, будьте осмотрительнее, внимательнее, переходя дорогу. В любом случае, всегда соблюдайте правила дорожного движения. Помните, что водитель может иногда не сориентироваться. Добрый день. Сегодня, конечно, такой день, когда мы отмечаем такую дату, когда на дорогах гибнут наши люди. Это наше будущее нашей страны, великой страны. И мы там не разбираем, кто он, профессор, академик, либо простой рабочий. А что прискорбно, больше всего погибают наши будущие дети. И я, обращаясь к вам, хотел бы, чтобы вы чтили кодекс, как бы правила дорожного движения, потому что эти правила написаны кровью. Кровью тех, кто погиб. Сводки с ГАИ, с ГИБДД у нас идут, как будто бы у нас действительно идут какие-то войны на дорогах. В войнах гибнут, локальных войнах гибнут меньше людей, чем на дорогах. И я призываю вас, водителей, пешеходов, будьте бдительны, берегите себя, соблюдайте правила дорожного движения и переходите улицу именно под зеленый свет светофора. Удачи вам всем! Берегите себя! Пешеход, шофер, пассажир. Люди, от поведения которых зависит порядок на дорогах. Каждый из них имеет свои правила. Любой человек может быть и пешеходом, и водителем, и пассажиром. Поэтому правила дорожного движения должны знать все. Знание дорожных знаков также необходимо, как и знание правил дорожного движения. Одно без другого существовать не может. Дорожные знаки регулируют движение транспорта и пешеходов в сложной дорожной обстановке. Сидишь в машине, пристегнись. Не пристегнешься, берегись. Там далеко, на вираже, опасность. Ты поймешь уже. Спасешься от опасности ремнями безопасности. Вот поворот, он очень крут. И пешеходы здесь идут. Водитель, ты за них в ответе. Не жми на газ при красном свете. Когда ты едешь, не кури. И телефон ты не бери. Внимательней, водитель, будь. Дороги ровной, в добрый путь. А пешеходам на дорогу нельзя обеспечить
беспечно выходить. Всегда к печальному исходу ведет привычка там бродить. Спешит участникам движения помочь любезно светофор. Он лучший друг у пешеходов, а для водителей закон. Здравствуйте, дорогие мои прихожане. Тут я смотрю много детей, школьников. Этот момент сегодняшний такой трагичный день. Православный храм принял в 13 году, патриарх благословил, чтобы храмы наши православные поминали в храмах в этот день всех умерших в ДТП, дорожно-транспортных происшествиях. Я что хочу сказать? Это да, правильно, мы всегда поминаем, православная церковь скорбит о них, поминает их. Мы даже отпеваем, бывает, это, конечно, так печально, конечно. Но все-таки тут вот я смотрю детей, иногда я сам езжу на машине, вот, поэтому бывает иногда переезжаю, как мы говорим, зебра, дорожный переход пешеходов. Дети идут, свои смартфоны, как они смотрят, и идут, ничего не смотрят. Ну как, так же нельзя. Мы должны иметь взаимопонимание друг другу. Хотя бы, если идем на зебру, надо уже оглянуться туда-сюда, голову уже можно повернуть, а не так сразу пойти. Иногда, может быть, и даже водитель виноват, что, может, он и не заметит иногда, может быть. Но мы же сами должны как-то тоже быть такими чувствительными, посмотреть на дорогу, как по дороге, что идет, как идет. Поэтому я хочу сказать всем вам здесь присутствующим, чтобы мы сами соблюдали эти правила, и чтобы водители тоже также были внимательными на дорогах. Мир вам всем и Божие вам благословение не только сегодняшний день, и дальний путь, и водителям, которые по дорогам ездят, и которые дороги переходят, и кто выходит на дорогу. Будьте внимательны. Божие вам благословение. Просите. Давайте почтим память жертв дорожно-транспортных происшествий минутой молчания. И впереди не будет ничего. Любви, семьи, служения отчизне. Но почему же так беспечно мы бываем, подходя к дороге? Всего-то миг. Подумай, подожди и оглянись, и выиграешь так много. А плеер в ухе – это злейший враг. Тяжелый рок или звуки чьей-то речи тебя заманят и обворожат. Мой друг, не будь доверчив и беспечен. Дорога – место травм и катастроф. Ошибок невнимания не прощает. Ты правила движения изучай, она экзамен строго принимает. Сообщество автолюбителей «Дорожная обстановка 21», город Канаш, выражает искреннюю признательность и благодарность УМВД России по Канашскому району за содействие в пропаганде, соблюдении ПДД и проведении Дня памяти жертв ДТП. Сообщество автолюбителей «Дорожная обстановка 21» выражает искреннюю признательность и благодарность ФГКУ 9-й отряд по Чувашской республике Чувашии. Представители, можно пригласить? Выражаем искреннюю признательность и благодарность подстанции скорой медицинской помощи. Также выражаем благодарность ООО «Бюро технической инвентаризации» Канашского района.
Также выражаем благодарность администрации Канашского района за содействие в пропаганде соблюдения ПДД. Также выражаем благодарность администрации Шахазанского сельского поселения Канашского района. Также выражаем благодарность храму в честь иконы Божьей Матери Казанской, село Шахазан. Скорой медицинской помощи. Большое. Также выражаем благодарность МБОУ Шахазанская СОШ имени Михаила Сеспеля. Ежегодно мы проводим акцию памяти жертв дорожно-транспортных происшествий с целью пропаганды безопасности дорожного движения. Каждый день на дорогах страны погибает огромное количество людей. И иногда сводки пугают, как с хроники войны. Мы призываем всех, и начинающих водителей, и тех, кто сегодня на дорогах, соблюдать правила дорожного движения. И самое главное, помните, что дома вас ждут. Ну, я обращаюсь ко всем пешеходам тоже, потому что безопасность дорожного движения зависит тоже от вас.